Дорогие друзья, я вас категорически приветствую. И сегодня мы приготовим что? Как вы успели заметить на моем столе, эти все ингредиенты говорят о том, что сегодня будет очень вкусный плов из говядины. Вы посмотрите, какое у меня мясо, вы посмотрите, какой у меня курдюк. А помидоры спелые, сочные. А что вы можете сказать про вот такой вот чеснок? Король чесноков, всем чеснокам чеснок. Вот. Для начала вытопим немного курдючного сала. Я вам покажу, как делаю это я. Поехали! И как вы уже успели заметить, у нас казан уже горит. Мы его только разожгли. Огонь у нас весьма такой слабенький. И порежем наш курдюк кубиком, соломкой, как хотите. Вот таким вот образом. Курдюк у нас готов. Посмотрите вот на вот это вот чудо. И пойдемте к нашему казану, растопим немного курдючного сала. Вот так вот. Вот таким вот образом. Курдюк, я думаю, то, что наш вытопился, снимем наши выжарки. Нам он больше не понадобится сегодня. Видите, от него осталось вот столечко всего лишь выжарок. И добавим немного растительного масла. Я использую вот такое. У него температура горения 260 градусов. И оно не имеет собственного привкуса. Я думаю, грамм 100 будет достаточно. По стеночкам разольем. Вот так вот. Я думаю, достаточно. Оставим наше масло, пусть оно накалится, и приступим к разделке мяса. Возьмем наше вот такое вот мясо. Вы посмотрите на эти прожилки. Вы просто посмотрите. Тут немного жира. О, вау. Я думаю, что будет отлично. Режем поперек волокон. Вот такими пластами. Вау! Прямо как нож, прямо в масло, как будто я масло режу. У нас еще есть вот такое мясо. Это мясо все мраморная говядина. Вот вы посмотрите вот на этот кусок. Его можно, я не знаю, прямо 2 минутки прожарить и съесть. Я режу вот такими пластами. Вот так вот, я думаю, будет отлично. Как вы успели заметить, у меня нож супер острый. А можно его еще проточить пару раз. Вот таким вот образом. И обязательно вытерем лезвие. Мы закончили с разделкой мяса. И пойдемте к казану. Я вам покажу. Огонь у нас на максимум. И приступим к маслу. У нас, я как сказал, оно раскаленное. Вот таким образом делаю я. Пока обжаривается наше мясо, приступим к нарезке овощей. У нас сегодня будут вот такие вот такой лучок. Нарежем его полукольцами. Я думаю, 2 головки должно быть достаточно. И порежем его. Пальцы, конечно, убираем. И поехали. Посмотрим, что у нас с мясом происходит. Оно у нас уже прожарилось. Распределим его по краям казана. Обязательно мясо присолим. Обязательно щедро посыпем солью. Оно сейчас готово впитать в себя соль.
Огонь мы сделаем на максимум, откроем воздух кислорода, добавим пару досточек, я думаю, вот это вот тоже. И добавим лук в раскаленное масло. Тут у нас 2 головки луковицы, нарезанные полукольцами. Поджарим наш лучок вместе с мясом. Поехали! Лук у нас карамелизовался. Добавим морковь. Вы посмотрите, как она нарезана соломкой. Добавим первый слой моркови. Ой, а мы этот не порезали. Вот таким вот образом. И закроем крышечкой. Оставим буквально на 2-3 минуты. Так, как мы успели видеть, наша морковь уже уварилась. И добавим вот эту морковь. Она насыщена цветами солнца. Вы посмотрите, у меня есть фиолетовый, у меня есть желтый, у меня есть оранжевый. Это вся молодая морковь. Она органическая, поэтому мы ее добавляем вторым слоем. И поехали. Вот таким вот образом. Вы посмотрите на эти цвета. Это же просто восхищение. Аж душа радуется. Присолим наш морковь. Вот так вот щедро. На каждый кусочек у нас попадет немножко соли. И как вы успели заметить, мы совсем забыли про зиру. Что же делать? Я думаю, попросим сегодня у Всевышнего. Всевышний, дай нам немножко зиры для нашего узбекского плова. Пожалуйста. Слава Всевышнему. Вы посмотрите на эту зиру. Вы просто посмотрите на нашу зиру. Пойдемте к казану и обязательно мы приправим это все дело зирой. Разотрем ее в ладони, чтобы получить ее вот так вот, истинный вкус. У нас все уже умеренно уварилось. Посмотрим, что у нас под казаном находится. А у нас открытого пламени, как видите, нету. У нас остались только одни угли. Добавим воды. Я думаю, достаточно. И, конечно, опустим наш король чесноков прямо вот сюда. Возьмем перцы. Вот такие вот насыщенные цветом зеленые перчики. Вот так вот. И закроем пока крышечкой. Оставим это все дело томиться. Пока томится наш зирвак, я хотел бы показать вам, как я делаю салат к нему. Салат будет тоже узбекский. Он состоит вот из таких вот космических, как будто они в космосе побывали. Посмотрите, какие они сочные. Вот такие вот помидорчики и лук. Приступим. И чтобы убрать горечь с лука, нам надо опустить его в прохладную воду, а затем эту воду сольем. Вот таким вот образом. Сольем воду с лука. Она нам не нужна. Перемешаем салат наш вот таким вот образом. Вот таким вот чудесным образом. Там помидор настолько сочный, вы просто посмотрите, какой сок он выделил. И добавим немножко зелени, прекрасной. Я добавлю немножко кинзы и
немножко базилика. Поделим ее на мелкие куски. Вот таким вот образом. И перемешаем это все дело. Дорогие друзья, я думаю, что мы утомили нашего оператора. Дадим ему попробовать нашего салата и посмотрим, что же он скажет про вкус. Ну что, дорогой оператор, что ты скажешь? Значит, не зря старались. И пойдемте к казану, посмотрим, что у нас происходит внутри нашего казана. А у нас медленно и верно кипит наш зирвак. И время добавить рис. Рис я использую басмати рис. Он у нас уже промыт в воде до появления прозрачной воды. То есть весь крахмал мы слили. И можно рукой вот так вот. Вот таким вот образом. Не будем мы рис наш утрамбовывать. Присыпаем рис везде равномерно. Вот таким вот образом. Ой, как вкусно зирвак наш пахнет. Сам бы ел, да дорого. Вот так вот, ребята. У нас это будет томиться. У нас дойдет это до такой консистенции, что рисинка будет рисинка к рисинке. У нас такое будет плов. Вот так вот. И вот так. Так. Закроем полный доступ кислорода. Я использую фольгу на выхлопную трубу. Плотненько закрыли доступ кислорода. У нас огня нету. Остались какие-то угли. Они нам помогут доготовить наше блюдо. И добавим воды. Наливаем по краям. Вот таким вот образом. Чтобы вода покрывала рис. Вот так вот. Сейчас жир весь поднимется наружу. Рис впитает все эти вкусные соки. Я думаю, что достаточно. Вот так вот приравняем его. И оставим это томиться. Проверим минут через 10-15, что произойдет с пловом. И накроем крышечкой. Дорогие друзья, прошло примерно 10 минут. Проверим, что у нас происходит. Но сейчас на данный момент такой процесс, что рис впитывает в себя масла, соки, все самые вкусности. Я бы хотел выровнять на соль и, конечно, сверху добавить немного зиры. Давайте попробуем на соль. Вот какой бульончик. Я бы добавил еще щепотки 2 соли. Соли, конечно, маловато. Добавим немножко соли. Пока у нас вода есть, она растворится в воде, соль, и впитает в рис. Вот таким вот образом. И зира. Разотрем ее хорошенько. Вот так вот сверху. Вот таким вот образом. Я напоминаю что у нас огня нету снизу. Это у нас все будет настаиваться. Я вам покажу, что у нас происходит снизу. Огня нету. Доступ кислорода у нас закрыт. Ждем буквально минут 20-30. И что будет? Ням-ням! Дорогие друзья, прошло минут 20. Я думаю, что время проверить, что происходит с рисом, потому что во дворе, райском дворе, настолько приятные запахи, ароматы стоят, что я просто с ума схожу. Давайте же проверим, что у нас происходит. Вы просто посмотрите на этот рис. Как же пахнет. Сейчас я буду перемешивать рис, но я его буду перемешивать очень вот так. Не буду его сдавливать. Вот таким вот образом. Я даже не буду доходить до моркови и до мяса. Просто перемешаем рис. Вот таким вот образом.
И закроем крышечкой. Еще потомится. Он еще у нас сырой. Оставим еще минут на 10 и посмотрим, что же произойдет с ним. Я думаю, будет очень вкусно и аппетитно. Рис наш удвоился. Постучим по ней шумовкой. Я чувствую, что внизу где-то, на дне казана, какая-то влага есть. Чтобы убрать нам эту влагу, мы возьмем вот что-нибудь наподобие этого. Конечно же, мы его почистим. И сделаем некоторые вот такие вот отверстия. Вот так вот. Сейчас наша вся влага, лишняя, которая не нужна уже, выйдет через эти отверстия. Вот так. Вот, смотрите, какой пар идет. Вот, вот, вот. Это же прекрасно. Минут через 5-10 у нас все будет готово. Я думаю, что наша влага вся выпарилась. И что, пойдемте подавать на стол. Возьмем, я буду подавать вот в таком вот лягляне. И пойдемте. Ох, как же пахнет вкусно. Выложим сначала рис наш. Смотрите, рисинка к рисинке. Вы просто посмотрите на это чудо. Вот таким вот образом. Ни в коем случае мы его утрамбовывать не собираемся. Возьмем сначала рис. Вот таким вот образом. И сейчас мы уже дойдем до того, где же наши вкусности. А вкусности нас ожидает внизу. Выложим мясо. Где наш чесночок? Вот он, чесночок. Выложим в серединку. Достанем. Ох, посмотрите. Просто посмотрите. Где наш король чесноков? Ой, он у нас весь уварился. Вы просто посмотрите, что же здесь происходит. Такие ароматы стоят на нашем дворе райском. Ой-ой-ой-ой-ой. Сам бы ел, да деньги надо. Это просто изумление. Да что ж такое, язык заплетается, не могу разговаривать, ребята. Как же это все вкусно пахнет. Перец, морковь, лук, мясо. Да какое мясо, отборное, чеснок. Ох, как же это вкусно пахнет. Вот такой вот у нас пловчик получился. Посмотрите, что... Я его поставлю сюда. Увидимся с вами за моим столом. Дорогие друзья, вот таким получилось наше видео. И вот такой шедевр у нас получился. Вы просто посмотрите. Я бы хотел отведать этого плова, но так как пришел наш кулинар, мой помощник, давайте предложим ему плов отведать. Вы готовы, кулинар? Да. Давайте попробуем. Попробуйте плов. Ну как тебе, понравилось? Понравилось? Я думаю, что улыбка говорит о знаке согласия. И, ребята, я вам желаю добра, удачи, позитива. Спасибо, что смотрели. И увидимся с вами очень-очень скоро. Пока!